Итак, друзья, всем привет! Сегодня у нас 23 марта. Мы находимся на выставке «Охота и рыболовство» в экспофоруме в городе Санкт-Петербурге. Сегодня решил посетить эту выставку. Не был тут года 3. В экспофоруме вообще ни разу не был. Приехал посмотреть. Заодно и вам покажу. Проведу краткую экскурсию, что здесь вообще находится. Сам еще хочу посетить семинары по фидерным удилищам, катушкам. Начнем, пожалуй. А вход, как обычно, 250 рублей, если нету проходки. Двухтактная, четырехтактная. Допустим, 9,9 у нас будет стоить 130 тысяч, да. Недешево. 2,5 45, это четырехтактки. Двухтактная 9,9, порядка 100 тысяч. 15, что 9,9, что 15, все около до сотни. Чуть меньше, точнее, сотни. Суровая модель такая. Тут же под ногами сцепление, аккумуляторы, передачи. Так. На кардан чуть намотает.
Доброе утро. Хороший вчера стрим был. Стрим отлично. Надо повторить. Походил, спрашивал, вам что за семинар? А во сколько семинар начнется? Алкоголь, девочки. В 11. А где? Здесь? Или где-то? Вроде как. Еще неизвестно, да? Не, ну там вот где-то там поляну накрыли, поставили.
Вот даже на выставке пауки, переметы, сети из Финляндии. А вы о каких-то законах говорите. Вот вам прям на выставке всем этим все это продает. Лови не хочу. Такие приманки используются там, где все остальное будет цепляться за траву только при приводнении. Это можно использовать и в ряске, и в кувшинках. Она работает также и как покер, то есть если у вас есть желание, вы можете призвать рыбу с большого расстояния на коротеньких рывочках. Причем она будет работать как покер там, где покер будет уже с травой при приводнении. Ну вот, собственно, кратенько вся выставка. Как обычно, очень она небольшая. Рассчитывал здесь увидеть стенд Дунаева, но, к сожалению, почему-то его тут не оказалось. Ну, сейчас погуляю чуть-чуть, посижу, послушаю семинар, вот, попробую выбрать катушечку, посмотрю, как вот ценники будут. Ну и так по мелочи, может, что-то куплю. И пока не прощаюсь, в конце еще расскажу, что да как получилось. Так, ну что, прогулялся по всей выставке, послушал семинары. Если вкратце все, что было изложено, то все сейчас производится в Китае. Вот. Единственное, что Китай все-таки тоже разный, и все зависит от производства и от суммы, сколько на это все затрачено. Естественно, чаще всего, чем дороже, тем лучше. Вот. Но все, естественно, надо проверять. Чаще всего, я думаю, в этом будут помогать отзывы тех, кто уже использовал продукцию. Что, по самой выставке все, конечно, как было печально, так и осталось. То, что хотел купить, я, к сожалению, не нашел. Если даже вот брать к примеру, если раньше вот были распродажи, когда большие вот эти вот коробки стояли, там воблеры там по 200 рублей, там, то если раньше можно было найти даже какие-то фирменные, я помню вот одну последнюю, кстати, выставку, по-моему, набрал себе бомберов, рапал, причем такие, старые модели, но достаточно рабочие. Вот. Когда я еще троллингом ловил, сейчас что-то последние года не очень получается, то сейчас продаются чисто вот коробки китайских воблеров, там по 100 рублей за штуку, которые можно на ЛенЭкспрессе заказать там, рублей по 30, по 50. Вот, если оптом, может, даже и дешевле. Так что, не знаю, к чему катятся эти выставки. Надеюсь, для кого-то это видео было полезно. Вкратце все рассказал, показал. В этом году попробую поснимать фидерную рыбалку. Не знаю, сколько это получится. Ни разу даже не пробовал. Сколько раз с собой брал камеру, но что-то все очень печально получалось. В итоге даже ничего не выкладывал, не монтировал. Просто было нечего. Вот, если кто знает, скажите, как вот именно заснять все это моменты интересные. И что конкретно вот будет полезно посмотреть и также интересно. Ладно, на этом все. Спасибо. До новых встреч. Пока.